А они сами употребляют или нет? По-разному. По-разному. Есть бороги, которые сами наркоманы. Ну, бывших наркоманов, к сожалению, они бывают, но их так мало, что даже эти бывшие наркоманы говорят, я не бывший наркоман. Я временно как бы... Слово забыл, как бы. Завязки. Завязки. Ну, такой есть литературный, медицинский термин такой есть. Поэтому... Вот этот миф, как бы, что бывших... это и да, бывших наркоманов не бывает. Они просто временно в завязке. Может быть, год, два, три, пять, десять. Фу. Хотя я видел единицы, но те ребята, которые уже по 20 лет не употребляют, по 15 лет не употребляют, но это динозавры. И они к этому вернутся все равно? Это единицы. Я думаю, что нет, потому что они уже стали очень востребованы, они... Ну, этих э, сектантских, не сектантских, о, Господи, видишь, я тоже вижу. стереотипы неправильные ко мне приклеились. Э, в протестантских церквях. А -а -а. Они ездят уже по всей Украине ну, уже нет, по и рассказывают. Да. Ну не факт, не факт, не знаю. Они сами не знают. Но они рассказывают, как они пришли на путь истины. Я правильно сказал на путь истины? Mm -hmm. Когда мне начинают говорить, ой, они же это же у них другой наркотик, это же они теперь Богу молятся. Ну лучше молятся. Да чем пусть молятся. молятся кому угодно. Богу молятся. Пусть Но это молятся. могут рассуждать только те люди, которые не понимают, не знают, не понимают, не сталкивались с проблемами наркомании в своей, в своем, в своей в семье. семье. Да. А если тот, который человек сталкивался, пусть он будет хоть хоть я не знаю, кому молится когда он утром просыпается, глаза горят, все, ему ничего не надо, ему надо очередная доза, все. И ждут до вечера, с утра. Ему ничего больше не надо, и что, что это за жизнь? Поэтому, ну... Но... Может, мне на... не надо было своего мальчика бросать, а наоборот, как-то его вытащить? Вот я его не вытащил. А о чем ты говоришь? бы его не вытащил. Как это, Андрея, такой, да? да? это такой титанический труд чем ты говоришь? Сам, он должен сам захотеть. Самое главное, он должен захотеть сам. Сколько на это времени уходит? У каждого по-разному. У каждого по-разному. Ну только сам. А что тебе? У тебя же это не сын, да? У тебя сыт наркоман, тогда да. Когда ты уже несешь этот крест сколько, сколько ты его несешь? А это мальчик, сегодня один мальчик, завтра другой мальчик. Я тебя умоляю. Он отец твоего сына? Нет. Ну так я тебя умоляю, нашла чем жалеть. Другое дело, что таких мальчиков у нас в Николаеве теперь. Мама дорогая. Да, практически. Да ты что? Ну, вы бы знали, так сказать. А ну сколько? Много. Очень много, да? Ну я девочка, я сталкиваюсь с этим. То есть не сижу дома, не забиваюсь, но общаюсь с людьми. И особенно наш район это вообще. Которые не считают это за наркотики, да? Угу. А? Да. Ну понятно займусь я вашим районом. Плотно займусь вашим районом. Земля у этих тварей будет гореть под ногами, блядь. Я что-то что я упустил из виду. Самое главное. Ну да, самый главный район. А то я в Первомайске езжу. В был, в Первомайске. А тут все под боком. Едем вот так по Первомайску. А такси, ну а так, на окраине. А такси, такой дом проезжает, Там любые такие обалденные такой дом солидный. А такси говорит, а здесь вот наркобарон живет. Цыган. <кхе> у меня такой попер А я его снимаю. Я говорю, как? Ты что? как это вот здесь живет? Да, и не боишься говорить, это на А чего говорит, бояться? Все село знает, что он тут живет. Нормально все, он говорит, всю жизнь тут торгует. Вообще, я в шоке. Я прихожу в милицию и говорю, ребята, тут у вас тут наркобарон, оказывается, живет. Я операцию такие вот, они, да, мы работаем, мы работаем. Мы ведем работу. Идут они работают. наверное, прикрываем. Все да? при делах, понимаешь? Все mm -hmm. при делах. Всем классно. Все. все. Милиция ведет работу. Доктора лечат. Учителя тоже ведут работу. Лекторы лекции читают. Борьба с борьбой борется. Борьба борьбу борьбет. Mm -hmm. Классно? Вот mm -hmm. тоже. Но мы родители не будем бороться. Вернее, как? Я объединяю вокруг себя тех родителей, которые не бороться будут, а которые будут ликвидировать. А это немножко разные вещи. Вырубай. Ну, все замечательно. Есть. О чем мы занимаемся? Тяжело это значит, что ты на, на понимании попал. того, что... Очень тяжело понять родителям, вообще близким, о том, что твой сын, там брат на осознать, что он наркоман. И это самое тяжелое, но это такой самый ответственный шаг. Когда, ты, это, когда это осознаю, это очень большой шаг вперед в преодолении этой проблемы. Видишь, ты мне в прошлый раз рассказывала, я слышал таких случаев много, что по несколько лет даже не знали даже, не то, что там осознали, а искренне не знали, что их близкие родственники наркоманы. Понимаешь? Ну а если уже, ну а тоже шаг очень большой, чтобы сам наркоман осознал, что он наркоман, а это еще тяжелее, еще тяжелее, чтобы... потому что все наркоманы считают, да, это все, это херня, да, я могу бросить, да, я могу, да, это без проблем, хрен там ты можешь бросить, сам, я не знаю таких наркоманов, которые... Я не ну, знаю, вот я немного знаю наркоманов, вот меня сейчас смотрят кто-то наркоманы. Ну, вот меня сейчас смотрят наркоманы, и пусть кто-то из них скажет, что да, я сам бросил. Вот просто что не захотел. Имеется в виду те уже, которые стали, стали зависимыми систему вашу. же разные есть, есть, может там разочек там попробовал. Где-то начну ну, ну это нет, нафиг надо, нет. Это ну понять. такая хорошая дорожка. Моя. Понять родителям, что он, что у них наркоман, и понять наркоману, что он наркоман, это, я думаю, это 50% вообще успеха. 50%. Спрашиваю, потому что я так могу говорить бесконечно. Ты лучше спрашивай, тогда мне будет понятнее, что отвечать. А вот родители, например, узнали, что ребенок наркоман. Что им сразу делать? К нам приходить. Общественное движение родителей против наркотиков. Телефон 59 14 54. А самому родителю то есть ничего он не сделает? И он он сделает, не сделает очень много ошибок. Он кучу ошибок наделает. Наоборот, наверное, он убит, да? Да, ну, он не усугубит. Как бы не вопрос, что он усугубит. Но просто очень много поделает ошибок он в шоке будет ай как же так ай ну, конечно усугубит потому что тут уже тут уже идет время тут уже э, э, время идет на часы там на на на, года, на, на, на дни конечно усугубит. жесткая любовь прежде всего он должен э, зайти в интернет и посчитать такой жесткий не зайдет наркоман не зайдет не наркоман конечно не зайдет Родитель, а родители если родители, он да. хочет спасти наркомана как бы, конечно ждать пока наркоман опустится до состояния что я хочу спастись это неправильный путь его нужно немножко к этому подтолкнуть а немножко это значит вот э, он должен опуститься до самого дна а когда он опустится до дна тогда он уже начнет как-то ну, подниматься вверх а пока ему хорошо, да ему отлично, наркоман. Наркоманам классно, у них все есть, они живут в своем мире. К нам обратиться, к нам обратиться и совместными усилиями мы эту, эту заразу с Николаева выдавим. Мы ее просто, по крайней мере, я всю свою жизнь этому посвящу, посвящаю, все свое время, все свое. Для меня это уже стало просто профессия. Конечно, очень бы хотелось, чтобы у меня было много еще таких же людей в чтобы конкурентов у меня было полно, чтобы и у того -то стала профессия, и у того, и... Поэтому чтобы у меня было много конкурентов, ну как журналов, а горожанин, где-то чер... лет через 5-6 через в журнале я так посмотрел, было 30 журналов зарегистрировано, классно, плюс сюда еще куча всевозможных, там телевизионных передач, где человек может в своем самолюбие потешить, плюс там газетных публикаций Тут тоже куча, газет, которые начали. Ага, кроме вас и не было никого ранее. Не, они и до меня были, но не так это массировано было. Они и до меня были. Я что-то придумал рассказывать о людях, чтобы они о себе рассказывали и, и, и платили за это деньги. Это а -а -а. нормально. Они же хорошее рассказывают. Плохо, когда они начинают рассказывать что-то про кого-то другого, какую-то чернуху валят на него. Ну да. А если они о себе рассказывают, что они хорошие, даже если он пусть там самый последний мерзавец, пусть это нравится. первый шаг его к выздоровлению. Так что это нормально, я считаю, это нормально. Меня там всегда упрекали, Вау, ты за такого козла написал, что он такой хороший. Я говорю, подожди, этот козел на, на, на все услышанные себя выставляет. Он заплатил за это деньги давай, давай, я тебе даже готов там бесплатно расскажи, расскажи, что, что, почему он козел. Молчи. Нет, я боюсь. Он узнает, что это я. Ну какого хера ты тогда боишься? Он узнает, что это я ему сказал. Я говорю, вот это тогда и не тошни. Так, вот здесь у нас пауза. Здесь у нас есть один